Она была остановлена у ворот стрелкового тира из-за своей выцветшей куртки и старой винтовки, которая выглядела так, будто только что вышла из музея. «Вип-дорожки не для потерянных и сбившихся с пути», — сказала администраторша, глаза которой пробегали по ней, словно она была беженкой. Один избалованный мальчишка насмешливо фыркнул. «Теперь сюда пускают уборщиков и техобслуживание?» Харпер ничего не ответила, просто достала свой VIP-пропуск и прошла вперед сквозь смех и насмешки, пока 10 идеальных выстрелов не заставили всех замолчать. Стрелковый тир Hawthorne Elite Range был храмом точности. Его фасад из стекла и стали блестел под калифорнийским солнцем, словно отполированная пуля. Внутри воздух был острым от пороха и привилегий. Каждая дорожка была витриной для сверхбогатых, высокопоставленных военных офицеров и спортивных вундеркиндов. Черные мраморные полы отражали свет светодиодных табло, на которых светились имена, наполненные властью. Дети сенаторов, олимпийские чемпионы, титаны технологий. Членство здесь было не просто платой, это была кровная линия, стоившая дороже большинства ипотек. Стены украшали фотографии чемпионов мира в золотых рамах, их глаза были холодны, как и их меткость. Снаружи бархатная веревка отделяла элиту от недостойных, и сегодня Харпер Лейн стояла на неправильной стороне. Ее выцветшая оливковая куртка и поношенные джинсы были кощунством на фоне идеально шитого тактического снаряжения, проносящегося мимо. В 23 года Харпер была тихой силой. Ее красота была естественной и непритязательной. Каштановые волосы собраны в свободную косу, пряди которой искрились, словно угольки на солнце. Ее карие глаза были острыми и непоколебимыми, в них скрывалась глубина, способная остановить сердце. Она несла старую винтовку М1 Garand, винтажную, отполированную десятилетиями, перекинутую через плечо, как кусок истории. Ее отец, полковник Томас Лейн, был легендарным снайпером, тенью, которая заканчивала конфликты одним выстрелом. Он воспитывал ее на отдаленных стрельбищах, учил дышать вместе с курком. После его смерти Харпер пообещала почтить его наследие, но толпа видела в ней лишь никого с эстетикой секонд-хенда. Администратор, мужчина по имени Дерек, с аккуратной прической и насмешливой улыбкой, преградил Харпер путь у ворот. «Это не тир для обычных людей», — сказал он с презрением, достаточно громко, чтобы привлечь внимание. «VIP — дорожки для членов, а не для кого-то вроде тебя». Он указал на ее винтовку, глаза пробегали по выцветшей куртке. Мальчик в спортивном костюме за $4000, Конор Блейк, сын короля хедж-фондов, прислонился к колонне и усмехнулся. «Теперь сюда пускают уборщиков и техобслуживание?» Харпер коснулась пальцами своего VIP-пропуска, изношенной карточки, полученной от отца, старого командира, заслуженной кровью и преданностью. Она протянула его, голос был ровным. «Я гость». Улыбка Дерека померкла, когда сканер издал зеленый сигнал, но он отступил, бормоча. «Это ошибка». Толпа разошлась, их смех превратился в испытание, когда Харпер вошла. Проходя через зал ожидания, живой стрим с тира превратился в цифровую виселицу. Телефоны светились, члены публиковали комментарии в реальном времени, их подписи были как публичная казнь. «Стрелок с пособия», — прочитала одна надпись, приближая ее поношенные ботинки. «Она шутка», — там написал другой. Подписано сыном конгрессмена Ванессой Коул, которая стояла рядом. Голос ее был достаточно громким, чтобы стрим уловил. «Посмотрите на нее, думает, что может с нами стрелять», — насмехалась она, указывая на куртку Харпер. «Это Hawthorne, а не свалка». Толпа взорвалась смехом. Комментарии сыпались. «Выгони ее! Мошенница!» Мальчик крикнул: «Держу пари, она украла этот пропуск из мусорки». Руки Харпер оставались спокойными. Карие глаза смотрели вперед. Но лицо ее матери на стриме было бледным и болезненным. Оно отражало тяжесть каждого слова. Ярость публики нарастала, их гнев, скоординированная жестокость, готовая взорваться. Внутри тир был собором соревнований, дорожки длиной в 50 метров под высоким потолком. Цифровые экраны отслеживали каждый выстрел, а тихий гул вентиляции смешивался с треском выстрелов. Члены расслаблялись в кожаных креслах, потягивая латте по $20. Их винтовки сияли с индивидуальной гравировкой. Куртка Харпер привлекала взгляды, как трещина в зеркале. Мальчик из обеспеченной семьи, Тайлер Рид, развалился в кресле. Рядом с ним стояла винтовка за $12 000. «Даже уборщики теперь имеют доступ, да?» — фыркнул он, голос разносился по залу. Группа наследников частных школ рассмеялась, их взгляды пронзали джинсы Харпер. «Что она собирается делать? Полировать мишени?» — подколол один, бросая пустую гильзу у ее ног. Харпер перешагнула через нее. Лицо спокойное, молчание — ее щит от яда. «Инструктор.
Профессор Лаура Венс вышла вперед из тренерского состава. Ее строгий пиджак резко контрастировал с выцветшей курткой Харпер. «Это крайне необычно», — сказала она с фальшивым состраданием достаточно громко, чтобы услышали в зале. «Хофторн для подготовленных профессионалов, а не для благотворительных случаев с музейными экспонатами». Она указала на винтовку Харпер, ее бриллиантовые серьги блестели. «Ваше присутствие подрывает наши стандарты. Возможно, вам лучше подойдет общественный тир». Толпа одобрительно зашептала, некоторые хлопали, их элитизм, стена вокруг Харпер. «Уходите сейчас, и мы забудем это унижение», — добавила Венс. Слова ее были намеренным ударом. Коса Харпер покачнулась, когда она поправила винтовку. Карие глаза мерцали скрытой решимостью, но лицо оставалось спокойным. Руки ее матери сжимались на стриме. Снисходительность инструктора была предательством права Харпер быть здесь. Гнев публики кипел, их ярость на эту власть – рана, жгучая в вип-дорожке. Ванесса Коул, снайпер с оптикой за $6000 и модельным контрактом, поправила прицел. Ее светлые волосы спадали идеальными волнами. Она взглянула на Харпер, губы искривились. «Это тренировочная площадка, а не дешевый военный фильм-косплей», сказала она голосом, способным резать стекло, усиленным микрофоном стрима. В соцсетях тиры бурлили комментарии. «Кто эта неудачница? Уберите ее!» Главный тренер, полковник Реймонд Пирс, суровый бывший морпех с грудью медалей, стоял рядом, его раздражение было очевидно. «Ты уверена, что знаешь, какую сторону винтовки держать?» — рявкнул он с презрением. Харпер встретила его взгляд. Карие глаза были непоколебимы. «Я разберусь», — тихо сказала она, слова «тихая клятва». Толпа хихикала, телефоны были готовы запечатлеть ее провал. Наследник-миллиардер Итан Колдуэлл был золотым мальчиком тира. 25-летний, с темными кудрями, четко очерченным подбородком и глазами, которые могли очаровывать или жечь. Его черное тактическое снаряжение было шито идеально, а его винтовка за $60 000 сияла как хищник. Он только что сделал выстрелы с оценками 9,9, 9,8, 9,7. И цифровое табло взорвалось одобрительными возгласами. Он заметил Харпер, и его улыбка стала оружием. «Если ты меня победишь, я уйду немедленно», — сказал он гладко и насмешливо, достаточно громко для стрима. «Но если выиграю я, ты уйдешь, уборщица». Толпа взорвалась смехом, волной насмешек. Итан наклонился ближе, его дыхание было теплым. «Без давления, дорогая». Харпер не дрогнула, кивнула один раз. Ее молчание было громче их насмешек. Аудитория стрима кипела, сердца поддерживали Харпер, подталкивая ее разрушить их высокомерие. Насмешки не утихали, когда Харпер заняла позицию на 8-й дорожке. Конор Блейк подошел, его спортивный костюм кричал о богатстве. «Эта винтовка ископаемая», — усмехнулся он, голос разносился по стриму. «Держу пари, она развалится до того, как ты выстрелишь». Он бросил мешалку для кофе к ее ногам, ухмыляясь. «Подними, девочка из техобслуживания». Толпа рассмеялась. Телефоны записывали, подписи формировались. Мусор с тира. Ванесса поправила оптику, ее голос был резким. «Ты позоришь себя, дорогая. Уходи домой», пока не прострелила себе ногу. Тренер Пирс подошел ближе, держа в руках планшет, словно молот. «Это элитное заведение», — сказал он с покровительственным тоном. «У нас нет времени на любителей с реликвиями». Руки Харпер тихо и точно заряжали винтовку. Ее лицо было маской спокойствия. Лицо ее матери, смотревшей стрим из больничной палаты, исказилось от боли. Каждое оскорбление было раной для гордости дочери. Социальные сети тира превратились в поле боя. Посты сыпались один за другим. «Эй, стрелок со свалки!» — гласила одна подпись с крупным планом выцветших джинсов Харпер. «Она фальшивка», — написал другой, поделенный дочерью политика. В зале Тайлер Рид стоял, голос его гремел. «Почему она вообще здесь? Это наш тир, а не бесплатная столовая для бедных». Толпа приветствовала, их элитизм был крепостью вокруг Харпер. Девушка в дизайнерской куртке, Мия Холл, бросила скомканный лист с результатами к ногам Харпер. «Убери это, уборщица!» Бумага скользнула по полу, задела ее ботинки, но Харпер не остановилась. Коса покачнулась, когда она проверяла винтовку. Карие глаза были прикованы к мишени, находящейся в 50 метрах. Гнев публики пылал. Их ярость на жестокость толпы была готова взорваться. Оскорбления становились все резче, когда Харпер стояла на дорожке. Отставной генерал, ныне консультант тира, наклонился к тренеру Пирсу, голос его был достаточно громким для стрима. «Вот что происходит, когда пускают стипендиатов», — пробормотал он, указывая на Харпер. «Ни дыхания, ни умения». Толпа закивала, телефоны мигали, фиксируя неподвижность Харпер. Ванесса стояла, оптика ее блестела, и она крикнула:
«Ты ходячий позор, девочка. Уходи, пока не опозорила нас всех». Конор Блейк добавил: «Держу пари, она никогда даже не стреляла, наверное, украла этот пропуск». Смех нарастал, злой хор, каждое слово – камень, брошенный в достоинство Харпер. Ее пальцы коснулись винтовки. Легкая дрожь, единственный признак напряжения. Но лицо оставалось спокойным. Молчание, стена против их презрения. Итан начал первым. Движения его были плавны. Винтовка – продолжение воли. Цифровое табло мигало. 10, 9,9, 10, 10. Почти идеально, кучность выстрелов была плотной. Словно кулак. Толпа ревела, хлопая, усмешки были направлены на Харпер. «Удачи, секонд-хенд!» — крикнул Итан, улыбка его была самоуверенной. Глаза вызывали ее крушение. Комментарии в стриме взорвались. «Она обречена! Нет шансов превзойти это!» Харпер шагнула к линии, ее М1 Гарант была уверена в руках. Толпа стихла, телефоны подняты, готовые к ее унижению. Она выдохнула. Тело неподвижно. Фокус — лазер. 50 метров. Маленькая красная точка в центре сотен колец. Зрители задержали дыхание. Гнев от ее обращения бил в венах. Выстрел первый. 10. Табло издавало мягкий звон, разрезая тишину. Шепоты прокатились. «Счастливый выстрел!» Тайлер фыркнул, скрестив руки. Харпер не моргнула. Выстрел второй. 10. Звон прозвучал снова, теперь резче. Оптика Ванессы соскользнула, ее усмешка померкла. Выстрел третий. 10. Мелодия поздравления играла, редкий звонок за 3 идеальных выстрела подряд. Толпа замерла, смех угас. «Удача новичка», – пробормотал Конор, но голос дрогнул. Лицо Харпер оставалось спокойным, карие глаза прикованы к мишени. Аудитория стрима наклонилась ближе, сердца стучали, предчувствуя надвигающуюся бурю. Выстрел четвертый – 10. Мелодия прозвучала снова, громче и настойчивее. Планшет тренера Пирса дрожал в руках. Выстрел пятый – 10. Гарнитура упала на пол, раненная ошеломленным спортсменом. Выстрел шестой – 10. Тир превратился в кладбище, все глаза были на Харпер. Ее выцветшая куртка – маяк под светом. Улыбка Итана исчезла, челюсть сжалась, глаза сузились. Стрим взорвался. «Кто эта девушка?» «Это безумие». Коса Харпер покачнулась, когда она поправила хват. Движения были точны, почти священны. Гнев публики сменился восхищением, вера в нее росла с каждым выстрелом. Выстрел седьмой – 10. Мелодия стала гимном, эхом разносилась по стальным стенам. Лицо Тайлера побледнело, его бравада рушилась. Выстрел восьмой – 10. Ванесса сорвала оптику, руки дрожали. Выстрел девятый – 10. 10. Толпа молчала, телефоны опустились, насмешки стали далеким воспоминанием. Выстрел десятый. Идеально в центр, накладываясь на первую пулю, не сдвинувшись ни на миллиметр. Табло показало новый рекорд – 100 из 100. Мелодия прозвучала в последний раз, триумфально, когда система объявила: рекорд заведения побит. Харпер опустила винтовку, дыхание ровное, карие глаза обвели комнату. Толпа взревела, сердца взмыли, ее триумф был пламенем, сжигающим их презрение. Она повернулась спокойно, безмятежно и сказала, голос ее был мягким, но пронизывающим: «Мой отец научил меня стрелять, когда мне было 6», — сказала она. Слова ее прорезали тишину, словно лезвие. «Он был номером 1 в своем подразделении, пока вы еще учились двойному клику мыши». Толпа разошлась, головы поклонились, их прежняя жестокость исчезла. Тренер Пирс, бывший морпех, поднялся со стула, глаза его светились уважением. Он начал аплодировать медленно и размеренно. Звук эхом разносился в тишине. Один за другим остальные присоединились к аплодисментам, нарастая приливом возмездия. Итан стоял неподвижно, рот дергался, сердце сбивалось с ритма, когда он увидел ее улыбку. Лишь проблеск, но достаточно, чтобы разрушить его. Итан Колдуэлл стоял, словно вросший в землю. Его когда-то самоуверенная улыбка сменилась румянцем стыда, когда на табло светился ее идеальный результат – 100 из 100. Ее улыбка была слабой, но сияющей, поймавшей его как искра. Сердце его спотыкалось. «Я был идиотом», — сказал он, голос дрожал, достаточно громко, чтобы стрим уловил. «Ты не просто лучше, ты недосягаема». Тишина толпы была тяжелой, их прежние насмешки теперь казались коллективной раной. Глаза Итана, когда-то острые от высокомерия, смягчились. Следя за спокойствием Харпер, ее выцветшая куртка теперь была знаком чести. Комментарий в стриме изменился. Он проиграл, она королева. Тренер Пирс кивнул, голос его звучал громко. «Мистер Колдуэлл, ваши результаты больше не являются стандартом. Уступите место». Плечи Итана опустились, но взгляд его задержался на Харпер. Ее улыбка была тихим огнем, зажегшим в нем что-то новое.
Толпа ликовала, сердца взмывали. Падение Итана и восхождение Харпер переплетались. Ее триумф был лезвием, пронзающим его гордость. Лицо Итана горело, его десятки и 9,9 теперь были публичным унижением. Он насмехался над ней, бросал вызов и проиграл перед всеми. Стрим запечатлел его бледный шок, комментарии сыпались. Она его уничтожила. Харпер. Легенда. Он вышел вперед. Голос его был тихим, почти благоговейным. «Я ошибался, Кваба», — сказал он. Глаза его искали ее. «Ты невероятна». Харпер кивнула. Улыбка была слабой, но теплой. Искрой, которая застала его врасплох. Толпа наблюдала. Их молчание было полотном для ее победы. Тренер Пирс подошел, голос грубый, но гордый. «Это была лучшая стрельба, что я видел за 40 лет», — сказал он. «Наследие твоего отца живет в тебе». Глаза Харпер смягчились. Обещание выполнено. Миссия завершена. Директор тира, генерал Маркус Тейт, вышел вперед. Его серебристые волосы ловили свет светодиодов. Голос звучал по всему залу. «Харпер Лейн переопределила понятие совершенства», – провозгласил он, слова транслировались в стрим. Ее результат 100 из 100, теперь эталон для Хоуторн. Он повернулся к персоналу, взгляд строгий. Те, кто насмехался над ней, Дерек, профессор Венс, подлежат временной приостановке и проверке. Наши стандарты – это мастерство, а не статус. Толпа ахнула, виновные сжались, их высокомерие рушилось. Тейт поднял руку, открывая цифровую табличку на экране. Харпер Лейн, рекордсмен. Харпер стояла прямо. Улыбка ее была тихим светом, пойманным взглядом Итана, сердце которого билось быстрее от ее грации. Аудитория стрима ревела, аплодисменты эхом разносились в сети. Хэштег Харпер Лейн стал трендом, символом правды. Сердца публики наполнились гордостью. Победа Харпер стала постоянной отметкой в наследии тира. Иерархия тира рухнула в тот момент. Конор Блейк скрылся в зале ожидания. Его спортивный костюм не защитил от шепотов. Она его уничтожила. Ванесса собирала вещи ее снаряжения, ее модельный контракт вдруг стали хрупкими, ее высокомерие воспоминанием. Хвастовство Тайлера умерло в горле. Его винтовка осталась нетронутой. Щелчки пальцев избегали ее взгляда. Прямой эфир стал мировым трендом с хэштегом Harper Lane, заполнившим социальные сети. Ее 10 выстрелов – миф, который становился реальностью. Генерал, который насмехался над ее происхождением, стоял с покрасневшим лицом и пробормотал извинения, но его слова потерялись в аплодисментах. Мия Холл, бросавшая лист с результатами, тихо вышла. Ее дизайнерская куртка не защитила от стыда. Элита тира была смирена. Их исключительность разрушена девушкой с выцветшей винтовкой. Итан задержался. Его самоуверенность сменилась любопытством, а затем восхищением. Позже, когда толпа поредела, он подошел к Харпер. Голос его был мягким. «Можно поговорить? Я должен тебе все». Улыбка Харпер расширилась, ее карие глаза встретились с его, и она кивнула. Начиналась новая глава. Когда аплодисменты стихли, Итан подошел к Харпер. Его обычная уверенность исчезла, уступив место тихой сосредоточенности. «Я не заслуживаю твоего времени», — сказал он тихо, глаза его были прикованы к ее улыбке, той слабой, сияющей кривой, что разрушило его. «Но я был бы дураком, если бы не попытался. Ты не просто стрелок, ты сила». Толпа наблюдала, их молчание было полотном для его уязвимости, а прямой эфир фиксировал каждое слово. «Он влюблен», — шептали комментаторы. Карие глаза Харпер встретились с его, улыбка углубилась, искра зажгла его мир. «Кофе. Хорошее начало», — сказала она мягко, но тепло. Мост между ними. Персонал тира замер, их уважение к Харпер стало очевидным. Ее рекорд. Новая звезда полярная. Сердце Итана билось чаще. Ее улыбка. Момент, когда он пал. Начало чего-то неудержимого. Сердца публики взмыли, их удовлетворение было полным. Триумф Харпер породил любовь. Ее победа стала легендой, запечатленной в 10 идеальных выстрелах. Персонал тира обновил таблицу лидеров. Имя Харпер теперь высечено на вершине. Постоянное опровержение их презрения. Толпа, когда-то стена презрения, теперь стояла в благоговении. Телефоны опустились. Прежняя жестокость, горькое воспоминание. Молодая спортсменка, ранее молчавшая, вышла вперед. Голос дрожал. «Я ошибалась, смеясь», — сказала она, глядя на Харпер. «Ты — то, чем должен быть этот тир». Другие кивнули, аплодисменты росли, прилив уважения смыл прошлые оскорбления. Улыбка Харпер была мягкой, но пронизывающей. Поймав взгляд Итана, сердце его ёкнуло, увидев ее силу в тихом сиянии. Прямой эфир фиксировал перемену, комментарии сыпались, она изменила все. Даже генерал, который насмехался над ее происхождением, аплодировал. Лицо его покраснело от стыда, прежние слова стали прахом.
Харпер стояла спокойно, ее выцветшая куртка – символ победы. Ее триумф менял душу Тира. Сердца публики грохотали, их гнев превратился в гордость. Мастерство Харпер стало маяком для всех, кого раньше игнорировали. Аудитория стрима скандировала ее имя, их гнев сменился триумфом. Ее победа – маяк для забытых. Через месяц Харпер и Итан встречались, их связь была выкована в огне того дня. Итан, бывший принц привилегий, научился видеть мир глазами Харпер, силой, заслуженной, а не купленной. Через 3 месяца он сделал предложение. Кольцо было простым, но идеальным, как она. Они поженились на тихой церемонии. Табличка Тира теперь гласила «Харпер Лейн, рекордсменка со 100 очками». Hawthorne Elite Range больше не был только для элиты. Он стал ее, измененным девушкой в выцветших джинсах, которая заставила всех замолчать 10 идеальными выстрелами. Харпер Лейн не нуждалась в их похвале. Она была пулей, попавшей в цель. Лайк, подписка и репост для подобных историй.